Привіт, сьогодні будемо футболу, ви дети з програми коли час. Сьогодні ми говоримо про п'яту лігу. Як вона розпочнеться, як будуть проходити ігри і чого ми очікуємо від команд у п'ятій лізі. І в цьому може Саша? Привіт, дякую, що прийшов. І в принципі, я готовий слухати, готовий. Проступать до Борня. Ситуация хорошо. хорошо. Ну, если пройтись примерно по пятой лиге. Что у нас выходит на этот сезон? У нас выходит большое количество команд, которые перешло в пятую лигу, mm -hmm. на шестой лиги. И есть несколько команд старожилов, которые остались в пятой лиге. Также присутствует большое количество новичков, которые еще не брали участие в ХФЛ, либо только заявились этого года. Но игроки в этих командах уже играли в ХФЛ поэтому сезон, конечно, думаю, будет напряженным. Именно из-за того, что команды, думаю, с самого начала начнут борьбу, и сразу же будет понятно, кто на что Ну, и как ты, Саш, уважаешь, вот, сезон 2012 подсылился и будет интереснее, чем сезон 2010, вот, на твою думку? Или... Ну, если брать пятую лигу, то я за ней не сильно следил, uh -huh. но могу сказать, что было сразу несколько фаворитов, которые вот ушли вперед три команды, и довольно-таки трудно было это одна. Тем более, эти три команды между собой боролись за медали, а остальные команды уже боролись либо за того, что четвертое, пятое, шестое место, <социвотворение> а, а ж, внизу таблицы, чтобы не были. А надавал давали послуги этим командам, это видно, своих. Вот, <социвотворение> этого, а well, конечно, but... не было. Не, я имею в виду, что, в принципе, по сути, они и самую такую роль. Они играли в футбол, они и тем самым ты помогал. Расстояние 10 очков, которое было достигнуто между командами, как бы предрешило еще судьбу выхода каких команд в четвертую лигу уже за 5-6 туров. То есть три практически не было. Если говорить про этот сезон, то есть здесь видно явные аутсайдеры шестой лиги, которые за зиму, возможно, собрались Усилились игроками, усилились тактически, провели работу над да. ошибками да? и с новыми силами, а теперь уже в пятой лиге, они в шестой будут выступать. И я еще хочу сказать то, что шестая лига от пятой отличается очень сильно полем. Все знают, что в шестой лиге там поле практически со стандартными воротами, 7 на метра. То здесь же 2 на 3 метра. Да, я попробую в луч такие ворота, клуб по таких, да. Тем более, если сказать. Когда это поле бывает нормальным. Ну да, ну да. А... То есть вот так вот непредсказуемо пойдут и кто уже к полю больше. Звук, кто награлся, да, mm -hmm. то ты можешь что все-таки они будут фаворитами у. Ну, Чего все они будут Все-таки вот 4-5 лига здесь больше идет силовой футбол, чем какой-то тактический. Mm -hmm. Здесь есть, конечно, индивидуальное мастерство, но больше здесь именно на физику ставка делается тем, что... Буквально первый тайм ты можешь отбегать полностью, а во втором тайм ты уже выходишь, и если ты просто не будешь бегать, тебя задавят пороком. Mm -hmm. То есть здесь такая тактика, что все все защищаются, и надо успевать везде. То есть, то есть, здесь нет так большого, mm -hmm. примерно там поле там два защитника, два полузащитника, два форварда, или там Тут один под одним. Да? То есть здесь приходится, то есть четыре человека один сзади остается, Это уже у какая у людей тактика будет, то есть многовариационная игра, и не без этого. Если не будет тактика продумана, тогда команда может очень быстро сдуться. Ну да, ну да. добро Саш, давай проходим сразу к до команд. Да, ну, первое. Честь, края... честь выпала, О, да, сказать, да. открывать Штурм и Сокол. Это два сторожила шестой лиги, которые... Штурм официально поднялся в эту mm -hmm. лигу со второго места, то есть довольно-таки неплохо показал себя в сезоне в шестой лиги. То Сокол перешел так сказать, на правах свободного места в пятой лиге. Да. Если, то есть я просматривал до тура, как они сыграли, как эти команды, то вот первый тур между этими командами что Сокол Соколом сыграли боевую до 2, а во втором туре Сокол неожиданно на своем поле проиграл 2-6. То есть это, наверное, было вызвано тем, что либо ребята не подготовились, либо день рождения у кого-то был с команды, то есть по-разному. Да, у нас что То есть проиграли. В принципе, Штурм довольно-таки сильная команда, и сильнее, чем Сокол, и поэтому я считаю, что и в этом матче они возьмут свои очки. Тем более, что они-то вышли официально, а те ребята вышли так, угу. так как вышли. Uh -huh. И поэтому, учитывая прошлый сезон и начало этого сезона, думаю, все-таки на стороне Штурма будет победа. Uh -huh. Ну, ты бачил игры из Штурма из Сокола, да, вот классно, uh -huh. что ты не бачил? Честно игры. говоря, нет. То есть я присутствовал в нескольких играх других команд шестой uh -huh. лиги, но вот именно эти две команды я не uh -huh. видел. Но думаю, если команда заняла второе место в шестой лиге, это уже что-то значит. Uh -huh. Добро, добрый, Идем далее. Кто у нас там далее? Дальше у нас Возрождение Гвадаложара. Гваделожара, ого! Oh -oh. Команда, тоже, с такой, сика, тоже. Жара команда с шестой лиги, которая на правах тоже свободного места перешла в пятую лигу. И встретиться в этом туре нас с Возрождением, которое, как я понял, ребята создали новую команду, да. ребята здесь довольно-таки опытные, как по их заявлениям это было слышно, и собираются дать бой, но главное, тоже я скажу, то есть мало того, чтобы была физика, надо, чтобы еще был не состав 6 7 человек mm -hmm. в команде или 10, лет, к примеру, как у возрождения, а до 15 человек. Потому что, как подсказывает мой опыт, 5 -5 лет, 15 лет? Да, даже 15 mm -hmm. человек, то есть играть не тремя составами, а играть по мини-футбольной тактике, то есть пятерки, которые будут взаимозаменяться. К примеру, mm -hmm. про нашу команду. Я, конечно, не хочу раскрывать секреты, но у нас есть такое, что у нас четко делится на атакующих игроков и обороняющихся игроков. И вот, как в хоккее, есть обороняющиеся там, ага. пятерки, обороняющие, ага. атакующие пятерки, пятерки, Это которые реализов... А А можно назвать название этой команды, или нет? что все-таки промолчим? Да, лучше молчим. Доставим да? интригу, то есть, чтобы не было никаких ага. претензий. Добро, добро, добро. То есть, по поводу матча Возрождения Падал я бы все-таки отдал преимущество возрождению. Mm -hmm. Потому что команда пересобралась, команда Новый Дух, а Гвадалажара все-таки заняла, кажется, десятое место в шестой лиге. Mm -hmm. Ребята как бы опытные, но все же им надо будет привыкнуть к полю. А как я понял, ребята с возрождения, они... Да, он мая, мая да, боли, да. И Поэтому все-таки на их стороне. Окей, okay, окей, okay. и думаю далее... Дальше команда... Монтакалл Атлетика. Атлетику 2, 2. Да, да. То есть, да, да. да вот здесь... Как я знаю, например, примеру, Атлетика, Атлетика-1 играет в третьей лиге. Mm -hmm. То есть третья лига, либо ребята играли в четвертой, вышли в третью, либо им повезло выйти в третью. То есть по-разному это смотреть, но все равно, если ребята играют в третьей лиге, значит, они что-то умеют mm -hmm. делать с мячом. И поэтому ча часто очень так бывает, что если два состава, то ребята, которые заиграны ну, за первый состав, они будут играть и за второй. И поэтому, думаю во втором составе будет много опытных ребят с третьей лиги и, и ты видишь перелом все таки вот и я дам преимущество именно Атлетико потому что Монте-Карло тоже команда шестой лиги uh -huh. которая перешла сюда им надо и подготовиться к полю и как бы наладить между собой игру и ну, у них была не лучшая игра в шестой лиге а у них может быть организатор возможно, я с ним просто хороший Тайм и Майя, как мне известно о, Майо, Майо. Слушай, ты видел что-то про команду Майо? Если что? честно, я даже на собрании организаторов не видел. Так, интересно. команда Майо, может, это ну, племя то Команда майо. загадка, да. <laughs> есть, можно ну, те, тайм, вот, по поводу Тайма и Майо. То есть, что я могу сказать за Тайм? Тайм — это ребята команды Клуш, mm -hmm. который выступал в прошлом году в шестой лиге. Это еще в Лизе Чемпионе он сейчас вот Клуш, что ну, румынский клуш участвовал. Ну, а как я ж пролык, я ж пролык. Поэтому, то есть, я думаю, может, там вообще повезет, и Майя не придет на первый тур. Ну, может быть. Может быть так, а может, Майя придет, там, такие ребята, которые дали фору, там, три очка всем. Пусть, да, просто ну, вышло там на три очка, попрали, да. отстаем, потом все равно нагоним. Интрига хотят, и пусть можно. Все равно на всякие эти собрания приходить. Поэтому, либо тайму повезет, и они вообще не придут, либо что-то интересное. Либо вообще как бы придут какие-то ребята здоровые. Mm -hmm. И отыграют непонятно как. Mm -hmm. Все-таки тайм. Окей! Okay.